Жизнь своих не жалея щедрот, всем по-братски делилась со мною. Соль я пробовал мед, был нередко подавлен тоскою. В годы счастья и в годы беды без труда я не сделал и шага, но светлы были дни или темны, жизнь всегда почитала я за благо. Было счастье, была и беда, все случалось, и всяко бывало. День мне солнце дарил не всегда, ночь всегда темнотой одаряла. Словно мама когда-то давно пела радость, склонясь надо мною, но как матери не суждено, так и радости жить не дано, с нами вечно под крышей одной. Все ж удача назначен свой час, неудаче тот час не подвластен. Жизнь проходит, и каждый из нас поле боя несчастья со счастьем. Ветер радости вешний порой веет снова в степях и на склонах, шелестит молодой травой и теряется в ветках зеленых. Но порою и ветер невзгод мимо нас не проносится мимо. Он недобрые вести несет, нас пугая и громом, и дымом. Всем хватает удач и невзгод, жизнь щедра, и поэтому рядом алым цветом шиповник цветет с чайной розой, побитую градом. И гадюку, и ласточку равно солнце греет непасмурным днем. Смерть порой является в дом, в тот, где свадьбу сыграли недавно. И проживший на свете 100 лет, гулко рухнет береза когда-то, и ее стародавний сосед затаскует пенек ноздреватый. И когда возвратятся домой, милый край перелетные птицы, не найти им березы родной, где с рождения привыкли гнездиться. Жить бы дереву, жить бы дожить, прахом стать и оно не хотело, но не может никто приступить своего рокового предела. Соль я пробовал мед, пел я песни счастливой весною, но и беды земные мой рот как песком забивали порою. В отчим доме я не был давно, многих видел, со многими знался. Смысл всего, что бело и черно, в меру силы понять я пытался. Очень часто ночами и днем тосковал я по старенькой маме. Жажда встречи горела огнем, и росло с каждым днем это пламя. Мама, мама, порой предо мною расступается времени дым, и я вижу тебя молодою, озаренную утром моим. В этот миг я испытываю радость. Счастлив я, что на свете ты есть. Охранять твою тихую старость я считаю, поверь мне, за честь. В жизни всякую малость ценя, я готов умереть, повторяя: не оставь ты подольше меня, радость, птица моя золотая. Людям после болезни всегда вроде кажется небо яснее. Хлеб всегдашний, немного вкуснее, чище воздух и сладче вода. И знакомые издавна лица, и красивее теперь, и добрей. Золотистее в поле пшеница, и родная река веселей. Нет, наверное, счастливее дара, чем тепло очага в снегопад. Камень, вынесший пламень пожара, даже малому дождику рад. После стольких невзгод и недугов, тех, что вынес незадно сам, как мальчишка я радуюсь лугу, как мужчина ветрам и снегам. Мир, мне кажется, полон до края, теплотой добра и любви, радость, птица моя золотая, я тебя умоляю, живи. Если правда, чего-то я стою в этом мире, где столько невзгод, быть мне радость твоею пчелою,
собирать мне по капле твой мед. И блаженством добра и любви я сердце заполню до края. Радость, птица моя золотая, я тебя заклинаю, живи!